Всем привет! Недавно я столкнулся с такой проблемой, как когда я сажусь на кресло, оно начинает скрипеть. Сейчас я исправил эту проблему. То есть смотрел много видеороликов на ютубе по этой теме. Говорили какие-то ограничители ставить. Я ничего не ставил, просто взял вот вазелин. Вот эти болтики, что снизу вот, кресло вот это. Вот они. Вот. 4 штуки. Спереди и вот сзади вот эти. Я их просто взял и смазал вазелином. Вот. Ну, то есть, вот, видите, я один выкрутил, еще не, чтобы на видео показать. Все 3 остальные я уже смазал. Вот этот еще остался. Просто берете вот этот болтик, выкручиваете, берете вазелин вот так, ну и просто обмазываете его в вазелине. Вот так вот. Я уже измазал все болтики. Грязи немного там было на болтиках. -то. Так, сейчас я смажу. Вот, я смазал вот болтик. Теперь просто вставляем его сюда и закручиваем. Так, сейчас я... Вот. Еще в комплекте были вот такие 2 ключика. И закручиваем. Ой. Закручиваем. Хорошо закручивается она. Даже рукой можно, но рукой долго будет. Шестигранником вот этим. Вот так вот. Закручиваем посильнее. Сейчас я закручу его. Вот закрутил я. Вот. Вот он, вот он. И все. Еще говорили, что нужно смазывать вот здесь. То есть поднять вот это. Вот поднять и там смазывать. Еще. Здесь говорили смазать вот эту штуку. Я вот, видите, смазал вот. Ну, это ничего не помогает. То есть вот так вот. Ну, то есть скрип пропал. У меня кресло GT Racer. X2534 вроде, не помню. Вот так вот. Кого проблема, кто проблему решил, ставьте лайки. Вот и все. Всем пока.